Так, ну получается, вот у нас скрипят полы деревянные, пятипанельной пятиэтажки. Чтобы не вскрывать, не пилить, взяли перфоратор вот такой. Бур на 10. Анкер получается 10 на 132 длиной. Просверлили, перфоратором пробили отверстие вот на эту длину. Забили анкера, где-то вот так доска, брусок, вот так вошло в плиту. Все, такие шайбочки тоже М10 подобрали, чтобы не проваливался шляпка туда в дерево. Немножко пером вот таким сделали паз, чтобы не торчало. Вот так вот. Все, и протянули. Полы скрипеть перестали. Все отлично. Никаких глобальных затрат. Протягивали вот такой машинкой. Удобно. Макита. Все четко заколотили. И здесь вот 3 штуки сделали. Все. Тут видно, что кто-то пытался. Тут 300 саморезов и гвоздей, ничего не держал. Вот протянули в плиту. Все, сейчас все четко, ничего не скрипит. Ставим лайки, подписываемся на канал.